오늘 제목은 응답받는 기도망대라는 제목입니다. Тема сегодняшнего слова – башня молитвы, на которую приходит ответ. 많은 사람들이 기도를 하면서 응답을 받지 못한다, 응답이 없다라고 하는 그런 걱정들을 많이 합니다. Очень много людей беспокоятся из-за того, что много молятся, но не получают ответы. 특히 신앙생활하는 우리 기독교인들 중에도 기도 응답이 없다라고 해서 고민하는 사람이 많은 것으로 알고 있어요. И я знаю, что даже среди христиан, которые приходят в церковь, которые молятся, многие переживают из-за того, что не получают ответы на свои молитвы. 오늘은 반드시 기도의 응답을 확인하는 시간 될 수 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодня вы непременно удостоверились в том, что вы получаете ответы на молитвы. 기도 응답을 받으려면 기도 응답 받을 그 자격이 되는지 또 그 응답 받을 축복이 뭔지를 알아야 되겠습니다. А для того, чтобы получить ответ на свою молитву, нужно знать, в чем заключается право на молитву, и также надо знать, в чем заключается благословение ответа на молитву. 그 마태복음 6장 9절에서 예수님께서 너희는 기도를 이렇게 하라 하면서 주신 말씀이 있어요. Матфея 6:9 Господь сказал: молитесь же так. 뭐라고 얘기하냐면 하늘에 계신 우리 아버지여 이름이 거룩히 여김을 받으시오며 이렇게 기도하라고 했어요. Отче наш, сущий на небесах, да светится имя Твое. 하나님이 나의 아버지라고 믿어지고 하나님이 나의 아버지라고 아버지와 나의 관계가 만들어져야 기도가 시작되는 겁니다. Только тогда, когда мы Бога будем называть своим Отцом, только тогда, когда у нас с Богом будут такие отношения, как у Сына с Отцом, тогда начнется истинная молитва. 그래서 구원을 받아야 비로소 하나님과 나의 관계가 형성되는 거예요. Только тогда, когда мы получаем спасение, тогда отношения с Богом становятся нормальными, они начинают формироваться. 요한복음 1장 12절에서 영접하는 자 그의 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주시겠다 이렇게 말했거든요. От Иоанна 1:12 говорится о тем, которые приняли его, верующим во имя Его, дал власть быть Божьими чадами. 그러니까 아무나 기도하는 게 아닙니다. 하나님의 자녀가 하나님에게 나의 영적인 아버지에게 기도하는 거거든요. 그래서 이게 구원이 되어 확신이 있어야만이 그때부터 기도가 되어지는 거예요. Богу молится только тот, кто стал Его Божьим чадом, только тот, кто называет Его своим Отцом, только тогда, когда имеются такие взаимоотношения с Богом. 그러니까 기도는 누구나 할 수 있어요. 뭐 산에다가 할 수도 있고 나무에다 할 수 있고 태양을 향해 기도할 수도 있고 다 기도는 합니다. 그러나 하나님에게 하는 기도는 하나님의 자녀만 할 수 있다 이런 겁니다. Все люди молятся. Кто-то молится в горах, кто-то молится солнцу, кто-то деревьям, но Богу могут молиться только Божьи чада. 그래서 가장 먼저 내가 정말 예수를 그리스도로 믿고 구원받은 하나님 자녀가 맞는가 여기에 대한 확신이 있어야 됩니다. И поэтому прежде всего вы должны иметь уверенность в том, что вы стали Божьим чадом, что вы действительно получили спасение. 자, 그리고 나서 그게 확신이 되면 두 번째는요. 그때부터 성령께서 나의 기도를 역사하시는 겁니다. И вторая уверенность, которая должна быть у вас, это то, что Святой Дух пребывает вместе с вами и производит действия в вашей жизни. 그래서 로마서 8장 26절, 27절에는 이런 말씀이 있어요. К Римлянам 8, 26, 27. 성령도 우리의 연약함을 도우시나니 우리가 마땅히 기도할 바를 알지 못하나 오직 성령이 말할 수 없는 탄식으로 우리를 위하여 친히 간구하시느니라 이렇게 나와요. Также и Дух подкрепляет нас в немощах наших, ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно, но сам Дух ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными. 그러니까 하나님의 자녀가 되면요. 우리가 생각만 해도 성령께서는 그때부터 역사하신다는 거예요.
Поэтому, когда мы стали Божьими чадами, как только у нас появились мысли, Бог Святым Духом начинает действовать. 그래서 우리가 기도할 바를 모를 수도 있어요. 어떻게 하지? 뭐 어떤 기도를 해야 될까? 그래도 상관없다냐. 하나님께서 성령께서 탄식하며 우리를 위하여 대신 간구해 주시겠다. Конечно, бывают моменты, когда мы не знаем, как же нам молиться, как нам поступить в таком деле, с чего начать молитву. Но нам с вами не стоит переживать об этом, потому что Бог Святым Духом ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными. 그래서 가장 중요한 게 뭐냐? 내가 하나님의 자녀가 되는 이 확신부터 가져야 돼. И поэтому самое важное, мы должны иметь уверенность в том, что мы являемся Божьими чадами. 자, 세 번째는 뭐냐면요. 요한복음 14장 14절에서 분명히 말씀했어요. 이제 내 이름으로 무엇을 구하든지 이렇게 나옵니다. И третье, от Иоанна 14:14, здесь конкретно говорится, если чего попросите во имя Мое. 우리가 왜 예수님의 이름으로 기도할까요? Как вы думаете, вообще зачем мы молимся именем Иисуса? 그 이유는 딱 하나입니다. Причина есть только одна. 예수님은 하나님과 우리 사이의 유일한 중보자이기 때문에 그렇습니다. Иисус – это единственный посредник между нами и Богом. 중보자란 얘기는 연결자라는 거거든요. А что значит посредник? Это тот, который связывает. 디모데전서 2장 5절에 이런 말씀이 있어요. 1 Тимофея 2:5. 하나님은 한 분이시요 또 하나님과 사람 사이의 중보자도 한 분이시니 곧 사람이신 그리스도 예수라. Ибо един Бог, единый посредник между Богом и человеками. Человек Христос Иисус. 그래서 우리가 이제 기도할 때 마지막에다 예수님의 이름으로 기도합니다. 이런 말을 이제 습관적으로 하는데 이거를 습관적으로 하냐 안 하냐 이거 중요한 게 아니고요. 예수 그리스도는 우리의 기도를 하나님과 연결하는 유일한 중보자다. 이것을 알고 계시면 돼요. А поэтому, когда мы молимся, мы по привычке в конце уже говорим, что молились именем Господа Иисуса Христа. Но у нас не должна быть просто привычка. Мы должны знать, что Иисус – это единственный посредник между нами и Богом. 그래서 우리가 예수 그리스도의 이름으로 기도를 하는 겁니다. И поэтому мы молимся именем Иисуса Христа. 자, 그러면서 이제 중요한 게 뭐냐면 오늘 본문에도 나오는데 35절에 이런 말씀을 하거든요. И еще более важное, это в 35 стихе говорится об этом. 무엇이든지 우리가 구하는 바를 우리에게 하여 주시기를 원합니다. 이런 게 이제 제자들의 요청이거든요. Ученики обращаются к Господу и говорят Ему, мы желаем, чтобы Ты сделал нам, о чем попросим. 물론 예수님도 말씀했어요. 이제 너희가 무엇을 구하든지 내가 주의 이름으로 구하는 것은 다 응답하겠다. 이 무엇이든지라는 것에 대한 해석이 되게 중요합니다. Конечно, сам Иисус сказал, если что попросите во имя Мое, я то сделаю. И вот это слово очень важно правильно толковать. 사람들이 이렇게 생각하거든요. 그 무엇이든지를요. 내가 원하는 것은 무엇이든지 하나님이 주신다. 이렇게 생각하거든요. То есть Бог сказал, что чего попросите, а люди думают, что я могу у Бога просить все, что я захочу. 근데 이 무엇이든지는 내가 원하는 것을 말하는 게 아니고요. 하나님이 하나님의 어떤 상황에서도 하나님이 원하는 것은 그 뜻을 이루어 가신다 이런 뜻입니다. Но здесь не говорится о том, что мы можем просить, что хотим у Бога. Здесь говорится о том, что Бог отвечает на те молитвы, которые соответствуют Его воле. 그러니까 어떤 상황이든 하나님의 역사는 제한받지 않는다 이런 뜻이에요. То есть что это означает? Что бы ни произошло, какие бы события не произошли, Бог ни в чем не ограничен. 아브라함이 마므레 상수리 나무 밑에서 기도했을 때 하나님은 그 아브라함에게 세계복음화의 비전의 응답을 주십니다. Когда Авраам молился у Дубравы Мамре, тогда Бог дал ему видение всемирной евангелизации. 홍해 앞에서 하나님 앞에 기도했던 모세에게는 홍해를 가르는 응답을 주십니다. Когда Моисей молился Богу перед Черным морем, Бог дал ответ в виде разделения вод Черного моря. 사자굴 안에 있었던 이 다니엘에게는 하나님 그 사자굴 안에서 다니엘을 지키는 응답을 주십니다. Также, когда Даниил оказался во рве со львами, Бог дал ему ответ. Бог сохранил его от львов.
18만 5천 명의 아수르 군대가 침범했을 때는 히스기야 왕의 기도를 통해 그 이스라엘을 지켜주십니다. И также, когда 185 тысяч противников ассирийского войска наступили на Израиль, Иезекия начал молиться Богу, и Бог дал ему ответ. 하만이 음모를 꾸미면서 이스라엘을 완전히 멸망시키려고 했을 때 그 목숨 건 에스더의 기도에 하나님은 역사하셨습니다. Также посмотрите, какое действие Бог произвел через Исфирь, когда Аман придумал злой заговор, чтобы убить весь Израиль. 그러니까 어떤 상황에 있든지 상관없었어요. 그게 광야에 있든지 홍해 앞에 있든지 사자굴에 있든지 그리고 때로는 죽음이 그를 덮칠 때든지 어떤 상황에 있든지 하나님은 하나님의 자녀의 기도에 응답하셨다는 겁니다. И поэтому в каких бы обстоятельствах вы бы ни оказались, пусть это будет пустыня или Черное море, или даже ров со львами, или даже если вы окажетесь перед лицом смерти, Бог всегда будет оберегать вас. 여기에 기준이 뭐냐면 내가 원하는 게 아니라 하나님이 원하는 대로 합니다. А что является здесь критерием? Это не мое желание, но Божье. 내가 무엇이든지가 아니라 하나님이 무엇이든지 하나님은 응답하신다는 겁니다. То есть не я должен просить, что хочу у Бога, но когда мы делаем то, что угодно Богу, тогда Бог всегда отвечает. 자, 그렇다면 오늘 본문에서 이 야고보와 요한 이 두 제자가 예수님께 요구한 무엇이든지 내게 주십시오라고 할 때 이 무엇이든지에 어떤 오해가 있었을까요? Вот в ключевых стихах мы с вами прочитали, Иаков и Иоанн пришли к Господу и сказали: мы желаем, чтобы ты сделал нам, о чем попросим. Как вы думаете, в чем здесь они были неправы? 그래서 예수님이 이렇게 대답합니다. 네가 말하는 그 무엇이든지 그게 무엇이든지가 뭘 말하는 거냐라고 질문을 해버렸어요. И тогда Иисус на их желание ответил вопросом: что хотите, чтобы я сделал вам? 그저 이 제자들이요 망설임도 없이 즉각 대답하기를 우리 두 사람 중에 하나는 우편에 하나는 좌편에 자리를 좀 만들어 주십시오라고 기도했던 거예요. А ученики без колебаний незамедлительно сразу ответили и сказали: дай нам сесть у тебя одну по правую сторону, а другому по левую в славе твоей. 그러니까 성공하고 싶다 이거죠. То есть что они хотели? Они хотели просто прийти к успеху. 자, 이게 하나님의 뜻이면 됐겠지만 문제는 이게 하나님의 뜻이냐 아니냐는 이들은 중요한 게 아니었어요. 자신들의 원하는 걸 얘기한 거거든요. Конечно, возможно, но это тоже была воля Божья, но они не видели в этом Божьей воли, потому что они хотели только то, чтобы они сами были успешными. 그때 예수님이 이렇게 대답합니다. 근데 네가 지금 구하는 걸 너도 잘 모르고 있다. 이렇게 얘기하고. И тогда Иисус сказал: не знаете, чего просите. 지금 네가 구하는 것이 그게 과연 무엇을 말하는지, 그러니까 한쪽은 오른쪽에 한쪽은 왼쪽에 할 때 그 오른쪽 왼쪽을 제자들의 입장에서는 성공인데 하나님 입장에서는요 뭘 생각했냐면 그래? 그러면 주를 위해 순교하는 게 그 오른쪽 왼쪽인데 그러니까 서로 답이 달랐던 거예요. Ну вот, они говорят: да, дай нам сесть у тебя одному по правую сторону, другому по левую. То есть для учеников они думали, что если они сядут по левую, по правую сторону, для них это будет успех. А для самого Господа сесть по левую, по правую сторону — это мученическая смерть. И поэтому он говорит, что вы не знаете, что просите. 이게 무슨 말입니까? А что это означает? 그러니까 제자들이 기도를 하는데 하나님의 뜻은 한 번도 생각해 본 적이 없다는 거예요. Это значит, что ученики тоже молились, но на самом деле они ни разу вообще не думали о том, в чем заключается Божья воля. 근데 더 웃기는 거는 그 41절입니다. Но что более смешное, это Матфея 20:24, Марка. 예수님이 뭐라고 하냐면 네가 과연 오른쪽 왼쪽을 원하냐? 그러면 그건 순교를 원하는 거야. 그 순교해야 되는 거야라고 했는데 제자들은 그런 생각 안 했거든요. 그러니까 이 41절에 보면 열 제자들이 듣고 야고보와 요한을 보고서 야, 이분들 대단하구나 이래야 되는데 야, 우리하고 생각이 같거든. 다 성공하고 싶었거든. 화를 내버린 거예요.
Вот когда, значит, эти ученики подошли к Иисусу, сказали ему: «Дай нам сесть по правую, по левую сторону». Тогда Иисус сказал, что желаете ли вы умереть мученической смертью, но они вообще об этом не думали. И поэтому в 41 стихе, в ключевых стихах говорится, что 10 учеников, смотря на Иакова и Иоанна, начали негодовать, хотя, казалось бы, они наоборот начали восхищаться тем, что ученики попросили Иисуса, чтобы Он посадил их по правую, по левую сторону, но ученики негодовали. 알아들었죠? 이게 Понятно, да, вам? 그러니까 12 제자가요. 다 생각이 같은 거였던 거예요. Но что это означает? Что мысли 12 учеников были одинаковые. 예수님을 따라다니면서 복음을 아는 것 같은데 자신의 내면 깊은 곳에 있는 동기는 성공하고 싶은 거예요. Все они ходили за Иисусом, все они следовали за Ним, но внутри, в глубине сердца, у них был только один мотив. Они хотели стать успешными. 예수님이 12제자를 불렀을 때는 세상적으로 나 이들을 성공시켜야지 그래서 부른 게 아니거든요. Господь призвал учеников не для того, чтобы они имели успех в этом мире. 죽어가는 세상을 살리기 위한 전도자로 부른 것이지 이들을 성공시키려고 부른 게 아니에요. Господь призвал их для того, чтобы они были благовестниками, которые спасут мир. Господь не призывал их для того, чтобы они имели успех в этом мире. 근데 이 본문을 보면 예수님의 이런 의도와는 전혀 다르게 제자들은 복음을 이렇게 들었지만 동기는 다른 데 있었다라는 거예요. Ключевые стихи посмотрите, здесь говорится, что ученики, конечно, они слушали, что говорит Господь, но на самом деле у них были другие мотивы. 사람들이 하는 가장 많은 착각이 기도 응답에 대한 오해입니다. Многие люди имеют неправильное понимание относительно ответов на молитвы. 사람들은요, 당장 눈앞에 보이는 이익이 생기면 그걸 얻으려고 막 기도하거든요. 그게 과연 하나님의 뜻에 맞냐 하는 겁니다. Когда люди видят какую-то выгоду, они начинают усердно молиться Богу. Но в этом ли Божья воля? 사무엘상 1장에 보면 한나라는 한 여자가 나와요. Посмотрите Первое царств, там говорится про такую женщину, как Анна. 이 사람이 결혼을 했는데 이 사람은 아이를 못 낳는 거예요. Она вышла замуж, но она не могла родить детей. 그러니까 이 남편이 아이를 못 낳으니까 이제 그때 당시는 그 결혼이 뭐 딱 한 남자 한 여자의 결혼이 아니고 일부 다처 이런 문화였으니까 그러니까 둘째 부인을 얻은 거예요. 아이를 위해서 둘째 부인을 얻었는데 둘째 부인은 아이를 잘 낳는 거예요. Во времена Анны было такое, что один мужчина мог жениться на нескольких женщинах. И вот он, значит, ее муж, он взял себе вторую жену, которая родила детей. 그러니까 이 한나가 막 그것 때문에 막 속이 터진 거예요. 너무 화가 나고 그래서 막 성경에 보니까요. 통곡하며 분노하며 기도했다라고 나와요. И вот Анна, она сильно злилась из-за этого, горько плакала. 막 나에게도 아들을 달라고. И просила у Бога, чтобы он дал ей сына. 자신의 억울함을 이제 해결해 줄 이제 그 문제 해결해 달라는 거였죠. То есть что она желала от Бога? Чтобы он решил просто ее такую проблему. 근데 하나님은 이 한나의 기도에 전혀 관심이 없었어요. Но молитва Анны вообще никакого отношения не имела к Богу. 그 아이를 하나 준들 하나님의 뜻하고는 아무 상관이 없는 거잖아요. Но даже если бы Бог дал бы ей сына, то имело ли бы это отношение к Богу? 내가 좋은 대학을 가든 좋은 직장을 다니든 내가 세상에 성공하든 하나님과 아무 상관이 없는데 우린 그걸 놓고 기도하거든요. 막 좋은 대학 가게 해주세요. 좋은 직장 가게 해주세요. 아들 낳게. 하나님 볼 땐 그거 나하고 무슨 상관이 있는데 이럴 거 아닙니까? Обычно мы молимся только за то, чтобы поступить в престижный университет или пойти на хорошую работу или родить сына. А Бог смотрит на нас и говорит, а какое это отношение вообще ко мне имеет? 그냥 20철만 되면은 막 교회 와서 새벽 기도하면서 아들 대학 보내게 달라고 하는 분들 많잖아요. 그때 하나님 이럴 겁니다. 그거하고 나하고 뭔 상관이 있는데 이럴 거 아닙니까? Есть тоже такие люди, которые каждый день приходят на утреннюю молитву, молятся за то, чтобы их сын поступил в престижный университет. Но Бог, наверное, смотрит на них и думает, а какое отношение это вообще имеет ко мне? 그러다 한나가 깨달은 거예요.
И однажды к Ане пришло понимание. 아, 나에게 아들이 필요한 게 아니고 이 민족에게 영적 지도자가 없는 것이 더 문제구나. 이걸 간 거예요. Она поняла, что проблема не в том, что у нее нет сына, но проблема в том, что в Израиле нет духовного руководителя. 그래서 한나가 기도를 바꾼 겁니다. Поэтому она изменила содержание своей молитвы. 하나님 저에게 아들을 주신다는 것, 아들을 주신다면 그 아들은 그냥 내가 아이가 못 나서 아이를 낳으면서 그 억울함 때문이 아니라 이 시대의 영적 지도자를 위해서 그 지도자를 세우는데 내 자녀를 주신다면 저는 아낌없이 주를 위하여 헌신하겠습니다. 이렇게 기도가 바뀐 거예요. Она поменяла свою молитву, она начала молиться Богу и говорит: Бог, даже если ты мне дашь сына, то это не будет просто какое-то утешение на мою проблему, но я сделаю так, чтобы этот сын стал духовным руководителем в Израиле. Вот она начала молиться таким образом. 그러니까 똑같이 기도 내용은요. 그러니까 기도의 그 어떤 내용을 보면은 같은 것 같잖아요. 자녀를 달라는 기도니까. 그런데 그 본질은 다른 거예요. 하나님은 이 한나의 달라진 기도에 즉각 응답해서 그에게 주신 응답이 사무엘이라는 자녀를 준 겁니다. Казалось бы, Анна молилась одной и той же молитвой. Она же в двух молитвах просила сына. Но когда она помолилась второй раз, тогда Бог сразу незамедлительно дал ответ. 그러니까 우리가요, 경제를 위해서 기도할 수도 있고, 좋은 대학을 가는 것도 기도할 수 있고, 직장을 위해서 기도할 수 있고, 다 할 수 있습니다. 문제는 그게 하나님의 뜻과 맞아야 되는 거예요. Конечно, мы можем молиться за то, чтобы у нас появились деньги, за то, чтобы поступить на хорошую работу или в хороший университет. Но самое важное, соответствует ли это Божьей воле. 만약에 내가 의사가 돼야 되겠다, 내가 변호사가 돼야 되겠다, 내가 검사, 판사가 돼야 되겠다, 할 수 있습니다. Конечно, мы можем молиться Богу за то, чтобы Он помог нам, чтобы мы стали врачами, судьями, юристами. 그게 내가 그걸 이루고 싶어서 그 꿈을 가져가지고 나중 세상에서 좀 사람들한테 좀 인정받고 그렇게 살고 싶어서가 아니라 그 분야의 하나님의 뜻을 이루기 위하여 그 분야의 하나님이 원하는 그 무너지는 현장을 살리기 위해 그 분야를 가야 되겠습니다. 그러고 기도한다면요. 그 응답은 달라질 겁니다. Но мы не должны молиться только для того, чтобы исполнилось наше желание, чтобы мы получали признание от других людей. Мы должны молиться, чтобы все это было по воле Божией, чтобы мы могли с этим идти на место действия и спасать погибающий мир. 그러니까 세상에 똑똑한 사람 많고 돈 많은 사람 많아요. 하나님은 그들이 필요한 게 아니에요. 하나님의 뜻을 이룰 사람이 필요한 거지. В этом мире очень много выдающихся людей, в этом мире очень много богатых людей, но Богу все эти люди не нужны, потому что Богу самое важное, нужен человек, который будет исполнять Его волю. 그래서 야고보서 4장 3절에 이런 말씀이 있어요. Иакова 4:3. 구하여도 받지 못함은 정욕으로 쓰려고 잘못 구하기 때문이다. Просите и не получаете, потому что просите не на добро, а чтобы употребить для ваших вожделений. 그러니까 하나님 많은 사람들이 하나님의 뜻과 상관없는 기도를 너무 많이 하는 거예요. Очень многие люди молятся такими молитвами, которые вообще не соответствуют Божьей воле. 그러니까 이 제자들에게 예수님이 그러는 거예요. 너희가 구하는 것을 너희가 나의 생각하고 전혀 다른 생각을 가지고 그걸 구하는구나. 이겁니다. 이게 너의 잘못된 생각이라는 거예요. И также Господь сказал ученикам: вы не знаете, что вы ищете. То есть это говорится о том, что вы вообще не ищете то, что угодно мне, угодно моей воле. 참 응답은 하나님이 내게 원하는 것을 받는 것이 참 응답인 줄 믿습니다. А истинный ответ – это когда вы получаете то, что угодно Богу. 그래서 하나님의 자녀가 기도하면요, 하나님은 네 가지로 응답을 해요. И поэтому, когда Божьи чада молятся, тогда есть 4 ответа, которые Бог дает. 하나님의 뜻과 딱 맞는 기도를 한다고 합시다. 그러면 즉각 응답하시겠죠. Если вы молитесь так, что ваша молитва соответствует Божьей воле, тогда Бог сразу и незамедлительно отвечает. 내 방향이 틀린 기도를 하면 하나님은 방향이 맞는 응답을 주시려고 해요. 그래서 다른 응답이 올 수도 있습니다. А бывает, что мы молимся в неправильном направлении, а Бог желает, чтобы мы шли в правильном направлении. И поэтому Бог дает нам другие ответы. 그러니까 내가 A를 놓고 기도했는데 하나님 B를 주실 수 있다는 거죠.
То есть что это означает? Что я молюсь, например, за A, а Бог может мне дать ответ B. 세 번째는 한참 후에 오는 응답일 겁니다. Третье, Бог также иногда дает ответы спустя некоторое время. 지금 내가 준비가 하나도 안 됐는데 남들 보고서 나도 부러워. 그러니까 저걸 주세요. 하나님은 응답하지 않습니다. 한참 후에 그 준비됐을 때 주시는 겁니다. Бывает такое, что мы молимся, а на самом деле еще вообще никак не подготовлены, а другие нам только вот завидуют. И поэтому Бог говорит, что сейчас не то время, и поэтому Он дает спустя некоторое время ответ. 그래요. 초등학생에게 주는 용돈 다르고 고등학생에게 주는 용돈 다르고 대학생에게 주는 용돈 다르고 다 다른 거 이유가 그 아이의 수준에 맞게 주는 거거든요. Ну, например, родители на карманные расходы детям начальных классов дают по-другому, средним классам, студентам дают по-другому. Почему? Потому что все должно соответствовать уровню. 그러니까 어떤 의미에서는요. 하나님께서 응답을 안 하는 게 아닙니다. 한참 후에 내가 준비됐을 때 주시는 응답이 있다는 겁니다. И бывает такое, что мы думаем, что Бог не дает ответ, но на самом деле Бог дает нам эти ответы спустя некоторое время, когда мы будем готовы для этого. 네 번째는요. 더 중요한 응답입니다. 무응답으로 하시는 응답이에요. А четвертое, это еще более важный ответ, это отсутствие ответа. 아예 틀린 기도, 아예 무익한 기도, 전혀 도움이 안 되는 기도를 하면 하나님이 응답을 주실 수가 없는 거예요. 주면 그게 문제가 되는 거야. 그때는 안 주시는 겁니다. Когда мы молимся бесполезной молитвой, когда мы молимся ненужной молитвой, молитвой, которая не принесет нам никакой помощи, тогда Бог вообще не дает ответ. Почему? Потому что если даст ответ, то наоборот еще больше проблема придет. 근데 가장 많은 사람이 착각하는 게 뭐냐면 즉각 오는 응답만 응답이라고 생각하거든요. Но большинство людей заблуждаются, они думают, что ответ, который пришел незамедлительно, это есть ответ. 진짜 중요한 응답은요. 다르게 오는 응답, 한참 후에 오는 응답, 그리고 더 중요한 응답은 무응답에서 오는 응답입니다. Но самое важное, это когда ответ приходит или другой, или позже. А самое важное, это когда вообще ответ не приходит. Это тоже очень важно. 무응답인 경우는 뭘 받아야 되냐면요. 깨달아야 돼요. 내게 이게 필요 없는 기도였구나. 내가 잘못된 기도였구나. 이걸 깨달아야 그게 응답입니다. Когда нет ответа, вы должны понять, что этот ответ вообще ненужный, что он никчемный, не приносит пользы. И когда у вас приходит такое понятие, такое понимание, вот это есть истинный ответ. 지금 오늘 본문에 나온 제자들 주님이 응답했을까요? 안 했을까요? В ключевых стихах мы с вами сейчас прочитали. Как вы думаете, Господь дал ответ ученикам или нет? 그 응답은 줄 수가 없는 응답인 거예요. Бог не мог дать им ответ. 그럼 일단 예수님이 왕이 돼야 되는데. Прежде всего, Иисус должен быть царем. 그래서 한쪽은 좌의정, 한쪽 우의정 이렇게 줘야 되는데 그럼 예수님이 지금 본인은 난 순교하러 왔다. 나는 대속제물 들러 왔다 했는데 나부터가 이제 주님의 방향을 바꿔야 되는 거예요. 이 제자들 때문에. 내가 이제 임금이 돼야 되고 황제가 돼야 되는데 이건 있을 수 없는 응답인 거예요. 그러니까 이런 응답은 줄 수가 없는 응답이죠. Вот Иисус, Он принес на эту землю, принес себя в жертву ради учеников. А ученики только думали о том, кто сядет по правую его сторону, кто сядет по левую его сторону. И поэтому Господь, наверное, вообще думал, что им не нужны ответы. 그래서 오늘 본문 44절, 45절 한번 우리가 읽어보겠습니다. 44-45 стихи прочитаем. 너희 중에 누구든지 으뜸이 뛰고자 하는 자는 모든 사람의 종이 되어야 하리라. 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니요 내가 황제가 되려고 온 게 아니라는 거예요. 나는 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 함이니라. И кто хочет быть первым между вами, да будет всем рабом, ибо Сын Человеческий не для того пришел, чтобы ему служили, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих. 제자들이 이 말씀을 듣고 나서요. 아, 그랬구나. 내 기도가 틀렸구나. 이걸 깨달았다면 굉장한 응답을 받은 거죠. После того, как Иисус сказал эти слова, ученики должны были понять, что они неправильно молились, неправильно желали. Если бы они действительно это поняли, то Господь, наверное, бы дал непростой ответ.
자, 그렇다면 예수님께서 우리에게 어떤 기도의 망대를 세우기를 원하는지 한번 살펴보겠습니다. Давайте посмотрим, какую башню молитвы желает Иисус. 마태복음 6장 33절에 이런 말씀이 있어요. Матфея 6:33. 너희는 먼저 그의 나라와 의를 구하라. Ищите же прежде царствие и правды Его. 여기서 중요한 단어가요. 먼저라는 단어예요. Самое важное слово в этом стихе – это «прежде». 우리가 가장 먼저 해야 할 기도가 뭐냐? 그의 나라와 그의 의를 구하는 것이 돼야 된다. Прежде всего, то есть в первую очередь, мы должны молиться за то, чтобы найти Его царство и правду. 이 땅에 하나님의 나라가 임하는 것이 하나님이 가장 원하는 기도란 말이죠. Сошествие Божьего Царства на этой земле – это есть молитва, угодная Богу. 이것이 먼저 확립되어야 되는 겁니다. И только тогда, когда мы сами утвердимся в этом, тогда все будет получаться. 우리의 기도는 이렇게 바뀌어야 돼요. 하나님 저 성공하게 해주세요가 아니야. 하나님 내가 이 땅에 하나님 나라를 세우기 위해서 제가 해야 될 일이 이겁니다. 이걸 위해 하나님이 나의 길을 인도해 주옵소서. 이렇게 나가야 되는 거예요. И поэтому надо изменить свое содержание молитвы. Мы не должны просить у Бога: Бог, сделай нас успешными, но мы должны сделать так, чтобы Божье Царство притворилось на этой земле. Мы должны просить у Бога, чтобы Он вел нас для этого. 하나님은 그냥 경제가 필요한 게 아니에요. 그냥 돈 많은 사람이 필요한 게 아니에요. 하나님의 나라와 그 일을 이루기 위한 빛의 경제를 감당할 사람이 필요한 거예요. Богу не нужны деньги, Богу не нужны выдающиеся люди. Богу нужны такие люди, которые будут нести ответственность за финансы света. 그래서 내 가슴 속에, 내 영혼 속에, 내 삶 속에 무엇이 가장 강력한 기도 제목이 돼야 되느냐, 이것이 중요한 겁니다. И поэтому важно, какая искренняя, истинная молитва должна быть в нашем сердце, в нашей душе и духе. 그래서 주님 말씀하잖아요. 그러면 다른 거, 내가 먹고 입고 자고 하는 것, 그 모든 것들은 더하여질 것이다. 그것을 위한 거라면 그것은 하나님이 알아서 다 채워줄 것이다 라는 거예요. И поэтому Господь говорит: если вы будете прежде искать Божьего Царства и правды Его, а не заботиться о том, во что одеться, где жить, что пить, тогда Он говорит, что остальное я все приложу к вам. 이런 기도의 망대가 먼저 세워지지 않고 그냥 하나님 뭐 저 성공하게 해주세요. 뭐 출사하게, 그거는 다 공허한 얘기가 되는 거예요. Если мы не поставим башню молитвы в первую очередь, а будем только просить что-то у Бога, то нет ничего печальнее. 전혀 하나님의 뜻과 무관한 사람의 경제, 무관한 사람의 지식, 무관한 사람의 성공은요, 그에겐 독이 되지 그게 하나 유익이 안 된다는 거예요. Знание человека, который не имеет благой вести, его успех, его деньги, наоборот, для него являются отравой. Но все это не имеет никакого отношения к Богу. 자, 두 번째 요한복음 17장 7절의 말씀입니다. От Иоанна 15:7. 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거하면입니다. 이게 중요합니다. Если прибудете во мне, и слова мои в вас прибудут, вот это самое важное. 이게 이제 먼저 그것이 들어가 있어야 돼요. 내 안에 있고 또 내 말이 너희 안에 거하면 무엇이든지 원하는 대로 구하라. 그리하면 이루리라. И поэтому прежде всего мы должны быть в Господе. И тогда Господь говорит: если прибудете во мне, и слова мои в вас прибудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. 여기 제자들도 그 무엇이든지란 말은 잘 기억했어요. 근데 문제는 전제가 틀린 거예요. 무엇이든지일 때는 전제가 주님 안에, 주님의 말씀 안에서 무엇이든지라는 겁니다. Вот ученики, они понимали, да, вот это слово, чего не пожелаете, но они понимали это неправильно. Господь имел в виду, что когда вы будете во мне, и слова мои прибудут в вас, тогда, чего не попросите, будет вам. 우리가 생명걸 같이 생명건 사명을 발견하는 사람이 무엇이든지 하는 거하고 이것이 전혀 전제되어 있지 않은데 무엇이든지 하고는 천지 차이인 거예요. Поэтому вот для человека, который выявил ценность, ради которой полагает своей жизнью,
И вот человек, который вообще не выявил этой ценности, для них это слово «все, что пожелаете» имеет разное понимание, вообще разный смысл. 그래서 우리 안에 이 복음의 망대가 깊이 뿌리 내려야 할 줄 믿습니다. Поэтому внутри нас башня благовестия должна глубоко укорениться. 그래서 우리 안에 이 전도와 선교의 망대가 깊이 뿌리 내려져 있어야 돼요. Также башня проповедования и миссионерства должна пустить глубокие корни в нас. 그래서 우리의 모든 삶이 복음에 유익한가? 우리의 모든 산업이 복음과 237에 필요한가와 연결돼 있어야 돼요. И поэтому мы всегда должны думать о том, наша жизнь, наш бизнес, наше занятие имеет ли отношение к благовестию. 그래서 브리스 아굴라를 보세요. 그 사람들은 자신의 모든 삶이 복음과 전도와 연결돼 있었어요. Будет ли полезно для благовестия? Посмотрите на супругов Прискилу, Акилу, их жизнь, их бизнес, все имело связь с благовестием. 가이오드의 삶도 그렇게 돼 있잖아요. И также Гай. 그러니까 그 시대 최고의 산업인의 최고의 경제인으로 응답을 하나님이 주셨던 겁니다. Самое большое благословение бизнесменов Бог излил на них в ту эпоху. 세 번째는 요한복음 16장 24절의 말씀이에요. Третье от Иоанна 16:24. 너희가 내 이름으로 구하라 그리하면 받으리니 너희 기쁨이 충만하리라. 이렇게. Просите и получите, чтобы радость ваша была совершенна. 그러니까 이름으로 구하라 이 말이 사실 예수의 이름 갖다 붙여놓고 그다음에 내가 원하는 거 얻고 이게 아니고 예수 그리스도의 이름을 위하여 구하라 이런 말입니다. Здесь говорится, просите во имя мое. Это не значит, что вы должны просить все свое, а потом сказать во имя Иисуса. То есть здесь говорится о том, что все ваши молитвы должны сосредоточены быть на имени Иисуса. 대소리문답 제1번이 질문이 뭔지 아세요? Вы знаете, есть большой катехизис, и там первый вопрос содержания, знаете? 인간은 무엇을 위해 사는가? 라는 게 제1 질문이에요. Первый вопрос – это самое важное предназначение человека в этой жизни. 그 답이 이겁니다. 모든 인간은 하나님께 영광을 돌리기 위해 사는 것이다. А в ответе в этом катехизисе говорится, что все люди должны воздавать славу только Богу. 우리가 영적인 존재요 하나님의 자녀로 태어나서 이 땅에 사는 것이라면 그래서 영원한 천국에 가는 것까지 우리의 삶이 다 보장된 거라면 우리의 삶의 제1 목적이 뭐냐? 하나님의 영광을 위하여 사는 것이다. И если мы с вами действительно Божьи чада, если мы с вами действительно духовные создания, если мы действительно имеем покровительство Небесного Царства и пойдем в Небесное Царство, тогда первое наше предназначение – это слава Богу. 그래서 우리의 모든 기도는요 그리스도의 이름을 높이기 위하여 하는 겁니다. И поэтому все наши молитвы должны возвышать только имя Христа. 그래서 기도 응답 중에 최고 응답은 하나님이 주시는 은혜로 하나님의 이름을 높이는 삶이 되는 것입니다. И поэтому самый лучший ответ на молитву – это возвышение Божьего имени. 이때 우리의 모든 기도는 하나님이 반드시 응답할 것이며 그 모든 기도는 기쁨이 충만한 응답으로 나타날 것이다라는 겁니다. Когда мы будем возвышать только Бога, тогда Бог будет отвечать нам на все наши молитвы, и тогда наша радость будет совершенной. 자, 그렇다면 지금 우리가 응답받을 기도의 절대 망대는 무엇일까요? В таком случае, в чем заключается абсолютная башня, башня молитвы, на которую будет приходить ответ? 자, 지금 우리가 붙잡고 기도해야 할 가장 중요한 기도의 제목은 뭐겠냐 이 말이 있습니다. То есть что это означает? Какой темой молитвы мы должны сейчас молиться? 영혼을 살리는 1,000망대를 세우는 기도입니다. Нам нужно молиться за то, чтобы поставить 1000 башен по всему миру для спасения человеческих душ. 사실 하나님의 최대 관심은 모든 사람이 구원받는 거거든요. А все Божье внимание сосредоточено на спасении человеческих душ. 그래서 우리의 업이, 우리의 삶이 이 복음 전하는 것과 237과 연결돼 있어야 돼요. И поэтому наша жизнь, наше занятие, наш бизнес, все должно иметь связь с 230 странами, 70 странами.
전 세계 모든 영혼 237을 살리는데 1천망대를 세우는 기도가 우리의 가장 중요한 기도의 제목으로 세워져야 할 줄로 믿습니다. И поэтому самая важная тема молитвы для нас – это установление 1000 башен по всему миру для спасения людей из 237 стран. 두 번째는 하나님의 그 영혼 구원을 위해서 주신 최고의 시스템, 교회를 세우고 전도자를 살리는 기도가 우리에게 있는 두 번째 기도 망대해야 돼요. И вторая башня молитвы, мы должны молиться за то, чтобы для благовестников Бог давал все самое необходимое. 가이오라는 사람은 이렇게 설명하고 있어요. 그 시대의 모든 교회를 살리는 식주인의 역할을 했다. 이렇게. То есть должна быть поставлена такая система для благовестников. Нагая, посмотрите, говорится, что он был страна-принцем для всех благовестников и церквей. 하나님은 그에게 빛의 경제를 축복해 주셨습니다. А Бог благословил его финансами света. 복음 전하는 교회, 복음 전하는 전도자, 이들을 돕는 일에 우리의 모든 기도가 집중돼야 할 줄로 믿습니다. Поэтому я желаю, чтобы все ваши молитвы были сосредоточены на том, как помогать благовестникам, как помогать церквям, которые имеют благую весть. 자, 세 번째는 뭐냐면요. 하나님께서 우리의 이 시대에 우리에게 최고의 미션 중에 미션이 뭐냐? 세 가지 뜰을 통하여 하나님의 뜻을 이루길 성전 건축의 미션을 우리에게 주셨어요. Третья миссия, которую Бог даровал нам, это то, чтобы мы сосредоточились на строительстве храма, чтобы мы поставили 3 двора для того, чтобы спасти весь мир. 사실 전도 중에 전도, 선교 중에 선교가 메이슨 전쟁입니다. 하나님의 뜻을 전하는 성전 건축, 이것이야말로 가장 중요한 우리의 기도 제목이 돼야 돼요. Проповедование из проповедования, миссионерство из миссионерства – это война масонов. Мы должны сделать все для того, чтобы исполнить Божью волю. 다민족을 살리는 이방인의 뜰 있는 교회가 돼야 돼요. Мы должны поставить 3 двора. Первый двор для язычников, для того, чтобы спасти всех иностранцев. 병든 자들이 말씀 붙잡고 기도하면서 치유받는 기도의 뜰이 있는 교회가 있어야 돼요. А также мы должны поставить двор для молитвы, чтобы больные приходили туда, чтобы они молились там, исцелялись. 후대들이 언약 잡고 영적 서밋으로 세워지고 세상의 문화를 바꾸는 곳으로 갈 수 있는 아이들이 뜰 있는 교회가 있어야 됩니다. Также мы должны в церкви поставить двор для детей, для того, чтобы наши потомки приходили туда, могли молиться, чтобы могли становиться саммитами, которые изменят культуру. 이것을 붙잡고 우리가 all in, all out, all change가 돼야 돼요. А для этого у нас должно получаться all in, all out, all change. all in이란 얘기는 모든 것을 복음 안에서 복음으로 하겠다라는 그것을 결론 내야 된다는 거예요. All in это значит идти ва-банком. То есть вы должны прийти к заключению, что все будете делать только ради благовестия в благой вести. 오직 복음이 내 안에. А только благая весть внутри меня. 그것을 가진 사람을 남은 자라고 합니다. А тот человек, у которого это есть, это остаток. 오직 복음이 모든 삶의 답이 된다고 봐야 되죠. А мы должны знать, что только благая весть является ответом всей нашей жизни. 두 번째는 all out입니다. 밖으로 나가는 거예요. All out это значит, мы должны выйти в мир. 오직 복음을 온 현장에. 그래서 오직 전도입니다. Мы должны взяться за только благую весть и выйти из церкви в мир на места действия. 우리의 삶 전체는 복음을 전하는 데 있다라는 거죠. Это что означает? Что вся наша жизнь должна сосредоточиться только на передаче благой вести. 이 삶을 순례자의 삶이라고 하는 겁니다. А это есть жизнь пилигрима. 그리고 all change입니다. И третье это all change. 세상을 다 바꿔야 돼요. А мы должны изменить мир. 지금 공중권세 잡은 자가 세상의 문화를 다 잡고 있는 겁니다. Сейчас есть тот, который господствует в воздухе, и он атаковал культуру этого мира. 요즘은요 무지개 그림도 마음대로 못 그려요. 그 동성연애를 지지하는 것처럼 보여가지고.
Вот сейчас в последнее время настало такое, что даже радугу не можешь сам нарисовать, потому что только нарисуешь, и сразу начинается рассуждение там про гомосексуализм. 우리 어렸을 때는요, 그냥 친구들끼리 손 붙잡고 다니고 막 그랬거든요. 요즘 그렇게 붙잡고 다니면 사람들이 다 이상하게 보인다고 저거 동성연애자 아니. 문화가 다 바뀌어 버렸어요. Сейчас культура таким образом изменилась, что вот раньше, когда мы были маленькие, даже девочки с девочками, мальчики с мальчиками ходили за руку, а сейчас даже нельзя кого-то взять за руку, потому что сразу думают, что ты гомосексуалист. 완전 흑암 문화가 세상을 완전히 지배하고 있는 거 세상이 돼 버렸어요. Мир сейчас такой, что культура тьмы полностью покрыла этот мир. 이것을 복음으로 바꿔야 돼요. 올 체인지 시켜 버려야 돼요. Благой вестью мы должны все это изменить. Это есть all change, то есть все изменить. 이것이 우리가 붙잡을 기도 망대라니까요. Это есть башня молитвы, которую мы должны поставить. 이 사람을 가리켜서 정복자라고 하는 겁니다. А такие люди называются завоевателями. 그래서 우리는 남은 자가 돼야 되고 순례자가 되고 정복자의 언약을 붙잡고 인도받아야 할 줄로 믿습니다. Поэтому мы с вами должны стать остатками, мы должны взяться за завет пилигримов, и мы должны 기도하겠습니다. завоевать этот мир. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 또 주님이 주신 절대 응답의 비밀인 기도망대가 우리 안에 든든히 세워지는 날이 되게 하여 주옵소서. Бог, Ты благослови нас, чтобы сегодня абсолютная башня молитвы крепко укрепилась в нас. 내가 원하는 것이 아닌 하나님이 원하는 기도가 되어지기를 원합니다. Мы желаем молиться не такими темами молитв, которые нам угодны, но желаем молиться темами, которые угодны только Тебе. 오직 복음이 답이 되는 남은 자의 축복을 누리기를 원합니다. Мы желаем наслаждаться благословением остатка, для которого ответом является только благая весть. 오직 세상을 살리는 복음을 전하는 순례자의 응답을 누리기를 원합니다. Мы желаем наслаждаться ответом пилигрима, который благой вестью спасает весь мир. 흑암으로 가득한 세상을 바꾸는 정복자의 삶을 살다 갈 수 있도록 하나님 우리의 기도를 응답하여 주옵소서. Бог, Ты ответь на нашу молитву, чтобы мы стали завоевателями, которые меняют культуру тьмы. 빛의 경제를 축복해 주옵소서. Благослови нас финансами света. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Молись именем Иисуса Христа. Аминь. 사랑하게 하소서.